думаю, ну как сказать коллективу спасибо, да, всех не пригласишь в маленький зал. Даже если в администрации собраться, все равно как-то что-то накладывается. Я сама себе подумала, вы попьете чай, а вот этому чаю будет обязательно по торте. Надежда Петровна. а при этом, друзья мои, у нас, мы в Дороги к храму милосердия. Это на спонсорские деньги. Мы немножко добавили. Здесь история, каким может быть ветеран и как ценится его труд. Автобиографии всех 105 человек, которые были внесены сюда с фотографиями. Это для каждого обязательно. А вот эта книга, эта книга немножко другого рода. Александр Иванович, это ваши два экземпляра. Не-не-не, а. я всем честно. А, а вот эта книга «Осенняя женщина». Эту книгу Ой. мы... Да, не-не-не, неправильно. Почитали, почитали. На свои средства областная организация. И написала ее наш член профсоюза, которая работала в фонде социального страхования по временной утрате трудоспособности. Когда люди читают эти стихи, слезы на глазах.